Если их вернут в Туркменистан, их будут пытать. Они сейчас, один из них находится в СИЗО, в Крестах, а другой находится в центре временного содержания иностранных граждан под депортацией. Вот его тоже хотят депортировать, хотя у него есть решение ЕСПЧ. Вот, все-таки, несмотря на это, сейчас хотят депортировать его, а другого хотят экстрадировать. Если их вернут в Туркменистан, их будут пытать и осудят на длительный срок. И не факт, что они выйдут оттуда живыми. Türkmeniyeti ulluklarının versiyasına göre Sankt-Peterburg'da hususi çörek pişiriyen kärhanada işleyen Bekiyev doğunları Kavkaz rayetlerinin täsirine düştüler. Ve olar iş yerine İslam fundamentalizmini vağd ettiler. Olar Rusya'da okumağa gelen Türkmen taliplerine özlerinin işleyen çörek kärhanasyna işe yerleşmäge kömek edip olar bilen dini sapakları geçirdiler. Derine öňe sürmegine görä buların hemmesi ekstremist ideýalaryň soňra Türkmenistanyň çägine ýaýramagyny maksat edinýär. Täşmat Bekiyev bu aýplamalaryň toslamadygyny aýdyp olary ret etdi. В 2017 году правозащитники говорили о нем, и когда российские власти хотели его экстрадировать, то ему юристы помогли через Европейский суд по правам человека, его отстояли, и он не был экстрадирован. Я хочу сказать, что они не представляют никакой угрозы для Туркменистана, а тем более не представляют никакой угрозы России. Просто вот сложилась такая практика со стороны Туркмении, что вот если он ведет самостоятельную какую-то если этот религиозный человек ведет самостоятельно, он самостоятельно не подходит под идеологию туркменских властей, то на него сразу начинает, как я сказал, заводить сразу уголовные дела и автоматически зачисляют его в разряд врагов. В плане религии в худшем положении находится. То есть люди свободно, они не могут исповедовать свою религию, так как власть запрещает это. Власть ограничивает какими-то ограничениями. Если человек выходит из этих ограничений, то его
сажают, пытают. Сегодняшняя религия в Туркменистане, она находится на службе у властей и пропагандирует, восхваляет идеи и мысли, внутреннюю и внешнюю политику, социальную политику и в конечном итоге культ личности и авторитаризм и диктатуру власти. Это было при первом президенте Ниязове, это было при втором президенте Бердымухамедове старшем, и продолжается эта же идеология, продолжается и при нынешнем президенте. Bizde Türkmenistan'daki hakiki ýagdaýlar barada täze we ekskluziv habarlary täzelikleri hiç bir pätkelçiliksiz hem-de senzurasyz okumak, tomaşa etmek we dinlemek üçin mobil goşundyňyz barmy? Adatlyk Radiosynyň Google Play'de we App Store'da şeýle goşundysy bar. Biziň goşundyýymyzy Adatlyk Radiosy ady bilen gözläň we ony telefonuňyza indirin.